Из этого видео вы узнаете, что такое биржа и как она работает, какие виды бирж бывают и как можно заработать на бирже новичку. Всем привет! Вы на канале Жажда Про. Что такое биржа? Биржа– это организация, обеспечивающая и регулирующая торговлю ценными бумагами, валютами, другими финансовыми инструментами и их производными, к примеру, опционами, фьючерсами. Торговля ведется по определенным правилам, установленным нормативными документами. Единицей измерения торгуемых инструментов являются стандартные контракты или лоты. Их размер также устанавливается нормативными документами биржи. Какие бывают биржи? Все биржи можно условно квалифицировать по типу предлагаемого товара на 5 основных видов. Вид первый. Фондовая биржа. Предназначена для торговли различными ценными бумагами, в первую очередь акциями. Это бумаги, дающие владельцу право на часть бизнеса эмитента, а также на получение дохода от деятельности компании в виде дивидендов. Другой распространенный инструмент– облигации. Фактически это когда инвестор дает компании в долг, а она обязуется вернуть деньги с процентами через определенное время. Паи, ETF, фьючерсы и опционы также можно купить на фондовом рынке. Вид второй – товарная биржа. На них происходит торговля непосредственно товарами, сырьем, энергоресурсами, продуктами. Как правило, это узкоспециализированные рынки, на которых осуществляется оптовая торговля указанным видом товара. Вид третий – валютная биржа. Здесь происходит торговля валютами с плавающими курсами. Данный вид биржи обладает наибольшей ликвидностью, возможностью в кратчайшие сроки сбыть или приобрести интересующий товар. Наибольшее влияние на котировки на данном рынке оказывают экономические показатели страны, по которым инвесторы делают выводы о привлекательности той или иной валюты. Вид четвертый – фьючерсная биржа. Здесь торгуются фьючерсные контракты как на поставку акций, так и на поставку товаров валюты. Исполнение контракта гарантировано биржей, то есть в случае отказа одной из сторон от своих обязательств, биржевая площадка обязана выполнить их сама. Вид пятый. Криптовалютная биржа. Подобные биржи появились сравнительно недавно вместе с появлением первых криптовалют. Кстати, подробно про биржи криптовалют на нашем канале есть отдельное видео. Как работает биржа? Если говорить простыми словами, то биржа занимается учетом заключенных сделок, обеспечивает взаиморасчеты между сторонами и получает за это свои комиссионные. Кроме того, источником дохода могут быть членские взносы постоянных участников. Изначально биржей называли специальные здания, где велись биржевые торги. До появления интернета биржевые маклеры на словах договаривались между собой о покупке или продаже того или иного финансового инструмента или товара. Сейчас такой необходимости нет. Вся информация доступна в онлайн-режиме. Притом для каждого вида биржи существуют свои торговые платформы. Несмотря на то, что биржевая торговля происходит онлайн, она все равно зависит от реальных зданий, в которых располагаются биржи. Поэтому важно запомнить следующее. Первое. Фондовые товарно-сырьевые биржи закрываются на ночь. Второе. Валютная биржа на ночь не закрывается, она работает круглосуточно. Третье. Большинство бирж закрыты в выходные дни и праздники. Состав участников торгов на бирже во многом зависит от ее вида, а также от принятых нормативно-правовых норм. Для наиболее общего представления основных участников биржи можно подразделить на следующие три категории. Первое. Продавцы или производители. К примеру, это могут быть владельцы крупных компаний, которые решили выпустить акции своей фирмы и продать их на бирже. Также это могут быть производители в прямом смысле. Компании по добыче угля, нефти, сельскохозяйственные компании. Сюда же относятся центральные банки различных государств. Вторая. Покупатели или иначе потребители. Это те люди, которые заинтересованы в покупке финансовых инструментов для каких-то своих целей. Например, компании, которые покупают драгоценные металлы, или крупные предприятия, которым нужна нефть. К потребителям также относятся инвесторы, которые хотят вложить свои деньги, приобретая акции и облигации различных компаний. Третье. Спекулянты. Их более красивое название– трейдеры. Эти люди ничего не создают, ничего не покупают для удовлетворения своих потребностей. Их единственная задача– заработать на разнице цен. 4 основных способа заработка на бирже. Способ первый. Самостоятельный трейдинг.
Успех выбранного пути зависит от имеющихся у трейдера знаний и опыта. Новичкам в первое время лучше не вкладывать в торговлю большие деньги. Лучше начать с небольшой суммы, которую в случае неудачи будет не так обидно потерять. Хорошим результатом считается увеличение капитала на 15-20% в год. Существуют две основные стратегии заработка на бирже. Стратегия первая – инвестирование. Это долгосрочные вложения в какой-то финансовый инструмент с расчетом на то, чтобы впоследствии получить свои деньги назад с прибылью. Стратегия вторая – спекуляция, которая представляет собой краткосрочные вложения в финансовые инструменты с целью перепродажи и получения прибыли от их курсовой разницы в случае роста или даже падения цен. На нашем канале есть также видео про трейдинг для начинающих. Советуем его внимательно посмотреть. Способ второй – передача капитала в доверительное управление. Если не чувствуете в себе сил самостоятельно совершать денежные операции на бирже, можно передать это право посреднику, доверительному управляющему, у которого есть знания и опыт в данном деле, а также мотивация, ведь в случае успеха часть заработанных денег отойдет ему. О том, как перейти на доверительное управление, мы подробно рассказывали в прошлом видеоролике. Способ третий – партнерские программы. Партнерская схема не уникальна для биржи. Она используется и в других сферах для привлечения новых клиентов, в которых нуждаются брокеры. С каждого приведенного клиента начинающий трейдер получает процентную прибыль. Но нужно учитывать, что доход будет значительно меньше, чем при использовании других способов. Способ четвертый – преподавание основ заработка на бирже. Обучение торговли. Этот способ подходит не новичкам, а профи. Чтобы заработать, можно создавать курсы и онлайн-лекции, в которых будут раскрываться секреты успешной торговли. Альтернативы курсам – вебинары или индивидуальные консультации. Как торговать на бирже? Поэтапная инструкция для новичков. Этап первый. Выбор финансового инструмента для заработка. Нужно понять, какой инструмент более понятный именно вам. Новичкам хорошим вариантом будет начать с облигаций. Этап второй. Изучение и анализ информации. Необходимо получить информацию об основных тенденциях на бирже, чтобы понимать, когда лучше покупать, а когда продавать. Этап третий. Выбор брокера для работы на бирже. Торговать на бирже можно только через посредничество брокера. Обратите внимание на компетентность специалиста, на отзывы по его работе и на комиссию, которую он берет. Этап четвертый. Разработка торговой стратегии. От этого зависит, какие будут риски и прибыльность. Этап пятый. Корректировка торгового плана. После получения первых результатов торговли можно изменить стратегию, если не получен желаемый уровень дохода или по другим причинам. Однако даже если все идет хорошо, стоит регулярно совершенствовать стратегию, внедряя новые знания. Этап шестой. Формирование психологии накопления. Суть в том, что нужно постоянно откладывать часть дохода для накопления капитала, который потом пойдет на реинвестирование. Подробнее о том, как торговать на бирже и зарабатывать реальные деньги, смотрите в одном из наших видео. На этом у нас все. Напоминаем, что вы всегда можете найти больше информации на канале Жажда Про и в описании под каждым видеороликом. Если вам понравилось видео, поддержите лайком и комментарием, а также подписывайтесь на наш канал. Не забудьте нажать на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые выпуски. До новых встреч!